Приветствую всех владельцев ВАЗ-2107, то есть классики. Есть такая проблема, то что стучит передняя левая часть. Вроде бы все целое, но все равно все стучит. Сейчас я вам расскажу, в чем может быть очевидная проблема. Залезли под низ, грубо говоря. Кто-то просто снял колеса, сделали диагностику рулевых наконечников, шаровых, стабилизаторов, амортизаторов, всего. И вы понимаете, что все в порядке. Но стук все равно есть. И находится он вот именно здесь. Когда берете, он начинает стучать. Эту проблему решать можно двумя способами. Первый способ — закрепить 3 болта. Это рулевая колонка. 3 болта рулевых колонки. Если стук продолжается, делаем следующее. Открываем капот, добираемся до рулевой колонки. Вот она, болт здесь на 19, его откручиваем и начинаем подтягивать вот этот вот минусовой болтик до того момента, пока не уйдет стук. Подкрутили, залезли и проверяем. Стука нет. Вот и вся проблема решена. Так что пользуйтесь. Все очень легко и просто.